Жил да был человек. Он был самый счастливый на свете. Он ночами мечтал, чтобы днями стремиться к мечте. Он на крыше в ладони ловил этот северный ветер. И глубинная грусть была больше подобна игре. Жил да был просто так, как улыбка ребенка, как лучик на пустынном морском берегу и как дождь в сентябре. Где бы он ни был, при нем становилось значительно лучше. Всем вокруг становилось значительно ближе к весне. И под грузом невзгод, где другим даже солнце не светит, он всегда находил 5 минут посмотреть на закат. Жил да был человек. Он был самым счастливым на свете. Просто так.